Рада приветствовать всех любителей вязания. Сегодня покажу вам один из тех узоров, мимо которых невозможно пройти. Он лаконичный, стильный, с легким акцентом. Этот ажур идеально подойдет для летних изделий и также базовых демисезонных вещей в минималистичном стиле. Вот посмотрите, как красиво он выглядит на маечке. С этим узором получится изысканный джемпер, очень эффектная шаль или же палантин. Он подойдет для вязания летних кардиганов и более теплых изделий, где этот узор можно применить в виде отделки. К примеру, пустить ажур по центральной части более теплого изделия или же по центру рукава. Также этим узором можно украсить открытую спинку в нарядных изделиях. Для его исполнения идеально подойдет гладкая пряжа, легкая фантазийная, пряжа с люрексом и бусинами. Также очень красиво и эффектно он будет выглядеть в пушистых видах пряжи. К спицам этот узор не привередлив, поэтому здесь стоит прислушаться к рекомендациям производителя именно той пряжи, из которой будете вязать вы, учитывая, конечно же, вашу личную плотность вязания. Вот так этот рисунок выглядит при вязании снизу вверх. Он имеет ровный край и вот такие интересные завиточки. Если же вы вяжете от горловины, он не менее прекрасно смотрится, так как это абстракция, и понять, где верх, где низ такого узора зачастую очень сложно. Изнаночная его сторона выглядит вот таким образом. И именно изнанка указывает на то, что узор будет достаточно простым в исполнении. А он и действительно есть очень простой, вяжется очень легко, просто, смотрится дорого. А в видео я, как всегда, вам покажу все пошагово, чтобы вы легко могли повторить. По своей сути раппорт этого узора составляет 9 петель. Но так как здесь завитки расположены в ступенчатом порядке, то раппорт узора составляет в ширину 27 петель, а в высоту 24 ряда. Вместе с вами я буду провязывать полный раппорт узора, который состоит из 27 петель. Для этого я набрала 32 петли на спицу, так как 27 петель – это раппорт узора, 3 петли симметрии, одна из них в начале ряда и 2 петли в конце ряда. Учитывайте это, пожалуйста, если вы вяжете на слух. И 2 кромочные петли. Количество петель, которое вы набираете при вязании поворотными рядами, должно быть кратно 9. И вот каждая треть раппорта узора может начинать или заканчивать ряд. Если же вы вяжете по кругу, то количество петель у вас должно быть кратно 27, чтобы рисунок смотрелся красиво и не сбился. Итак, давайте начнем. Первый ряд. Я кромочную переснимаю. Далее 1 лицевая, это у меня петля симметрии. И я начинаю вязать раппорт узора. 4 лицевые петли, 2, 3, 4. Накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево. При убавлении влево петли должны быть открыты или же развернуты, кому как проще для восприятия. То есть вторая дужка петли должна смотреть на меня. И провязываются они вот таким простым способом. Далее идет 2 лицевые петли. Накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. А вот при убавлении вправо на спице должны петли расположены быть классически. То есть первая дужка петли смотреть на меня. И провязываются они вот таким вот образом. Дальше 3 лицевые. 1, 2, 3. Накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево,
3 лицевые петли, 2, 3, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 5 лицевых петель, 3, 4, 5, 2 вместе лицевой с наклоном вправо и накид. Я закончила вязать раппорт узора. Вы повторяете то количество раппортов, которое нужно для вашего изделия, или треть раппортов. Поворотные же ряды заканчиваются 2 лицевыми петлями симметрии и кромочной петлей. Все четные ряды провязываются в этом узоре изнаночными петлями. Накид также провязывается открытой изнаночной петлей. Если же вы вяжете по кругу, все петли провязываются лицевыми, накид в том числе. Я начну вместе с вами провязывать второй ряд этого узора, чтобы показать, что такое открытая изнаночная петля при провязывании накида. Итак, это кромочная, я ее переснимаю и начинаю провязывать изнаночный ряд. 2 изнаночные, вот у меня накид. И я провязываю его изнаночной петлей, у меня получается дырочка такая. Это и есть открытая изнаночная петля. Накид провязывается или же открытой изнаночной или лицевой петлей, или же скрещенной. Скрещенной это будет вот так выглядеть. Я за короткую дужку беру накид и провязываю его изнаночной петлей. Это накид я провязала скрещенной, но в данном узоре нам нужно накид провязывать открытой изнаночной петлей. Я акцентирую на этом внимание, потому что встретился комментарий, где зрительница спрашивает, что значит открытой изнаночной петлей. Вот я ее показала. Итак, до конца ряда провязываются все ряды в этом узоре. Третий ряд. Кромочную я переснимаю. 1 лицевая – это петля симметрии. Далее я начинаю вязать раппорт узора. 2 лицевые, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 1 лицевая петля, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 лицевая, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 4 лицевые петли, 2, 3, 4, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 лицевые петли, 2 вместе лицевой с наклоном влево, затем накид и 4 лицевые петли. 3, 4. Затем 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид и 1 лицевая. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю 2 лицевыми, это петли симметрии и кромочной петлей. Пятый ряд. Кромочную я переснимаю. 1 лицевая – это петля симметрии. И дальше я начинаю вязать раппорт узора. 1 лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 3 лицевые петли, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 5 лицевых петель, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 лицевые петли, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 лицевая петля, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид и 2 лицевые петли.
Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю 2 лицевыми, это петли симметрии, и кромочной петлей. 7 ряд. Кромочную я переснимаю, 1 лицевую петлю симметрии провязываю, далее начинаю вязать раппорт узора. 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 2 лицевые петли, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 2 лицевые, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 6 лицевых петель, 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 лицевые петли, накид, 3 вместе лицевой с наклоном влево. Я беру все 3 петли и провязываю их 1 лицевой петлей. Когда я буду в следующий раз делать это убавление, я покажу другой способ, которым можно его провязывать. Далее накид и 3 лицевые петли. 2, 3. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю 2 лицевыми петлями симметрии. 9 ряд. Кромочную переснимаю, 1 лицевая петля симметрии и начинаю вязать раппорт узора. 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 5 лицевых петель, 3, 4, 5. 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 4 лицевые петли, 2, 3, 4. Накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 лицевые петли, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 3 лицевые, 1, 2, 3, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево и 3 лицевые петли. Я закончила вязать раппорт узора. Вы продолжаете вязание с 1 по 27 петли узора. Поворотные же ряды заканчиваются 2 лицевыми петлями симметрии и кромочной. 11 ряд. Кромочную переснимаю, провязываю 1 лицевую петлю симметрии и начинаю вязать сам раппорт узора. 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 4 лицевые петли, 3, 4, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 3 лицевые, 1, 2, 3. 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 1 лицевая петля, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 лицевая петля, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 4 лицевые, 2, 3, 4. Накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево и 2 лицевые петли. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю 2 лицевыми петлями симметрии и кромочной петлей. 13 ряд. Кромочную я переснимаю, провязываю 1 лицевую петлю симметрии. Далее начинаю вязать раппорт узора. 2 лицевые петли, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 лицевая петля, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 3 лицевые петли, 2 вместе лицевой с наклоном вправо,
накид, 3 лицевые, 2, 3, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. 5 лицевых петель, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 лицевая петля. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю 2 лицевыми петлями симметрии и кромочной. 15 ряд. Кромочную я переснимаю, провязываю 1 лицевую петлю симметрии, далее начинаю вязать сам раппорт узора. 3 лицевые петли, накид, 3 вместе лицевой с наклоном влево. Сейчас я вам покажу, как это убавление можно выполнить протяжкой. Петли открытые, то есть вторая дужка смотрит на меня. Первые 2 вы переснимаете на правую спицу, третью провязываете лицевой петлей, а дальше поочередно перебрасываете через провязанную петлю вторую, затем первую петлю. Вот таким образом. Убавление у нас выполнено. Далее накид, 3 лицевые, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 2 лицевые петли, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 2 лицевые петли, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 6 лицевых петель, 2, 3, 4, 5 и 6. Накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю 2 лицевыми петлями симметрии и кромочной. 17 ряд. Кромочную я переснимаю, провязываю 1 лицевую петлю симметрии. Далее раппорт узора начинается с убавления 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Но так как у меня здесь не помещается накид для этого убавления, то я это убавление заменю просто 1 лицевой петлей. А в полотнище, когда вы будете переходить от раппорта к раппорту, от вязания к раппорту, вы учитываете, что эти петли провязываются как 2 вместе лицевой с наклоном вправо, как и показано в схеме. Итак, вместо убавления 2 вместе я провязываю просто 1 лицевую петлю. Далее вяжу по схеме. 3 лицевые петли, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 лицевые, 2, 3, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 5 лицевых петель, 3, 4, 5, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 4 лицевые петли, 2, 3, 4, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 лицевые петли. Далее идет по схеме накид. Я в конце ряда его могу сделать, так как у меня в конце ряда 2 петли симметрии, и они позволяют сделать убавление. Я делаю накид и провязываю 2 петли вместе. Вот эти 2 петли – это те 2 петли вместе, которыми начинается раппорт узора. В конце ряда я их просто, чтобы красиво все это выглядело, провязала с наклоном влево. Вы же их провязываете с наклоном вправо, как и показано в схеме.
Поэтому, так как я задействовала здесь одну петлю симметрии и сделала накид, ряд я буду здесь заканчивать одной петлей симметрии и кромочной петлей. 19 ряд, точно так же, как и 17, начинается с убавления 2 петель вправо. Но так как здесь у меня нет соответствующего накида, я эту петлю также буду провязывать просто лицевой. Итак, я пересняла кромочную, провязала одну петлю симметрии. Далее провязываю вместо убавления 2 вместе лицевой с наклоном вправо, одну лицевую петлю и продолжаю вязание по схеме. 4 лицевые, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 лицевые петли, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 4 лицевые, 2, 3, 4, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 3 лицевые петли, 2, 3, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 1 лицевая петля, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 лицевая петля, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Вот эти 2 вместе лицевой с наклоном вправо, здесь я также задействовала петлю симметрии, видите, здесь она у меня одна осталась. Поэтому такой элемент выполняется только при переходе от раппорта к раппорту и в конце ряда. К раппорту узора он не относится. Раппорт узора у нас заканчивается накидом. Итак, я провязываю одну лицевую петлю симметрии и кромочную. 21 ряд. Кромочную переснимаю, провязываю одну лицевую петлю. Так же, как в 2 предыдущих рядах, в начале ряда убавление 2 вместе лицевой с наклоном вправо я заменяю одной лицевой петлей. Далее вяжу по схеме. 5 лицевых петель, 2, 3, 4, 5. Накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 лицевые петли, 2, 3. Накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 лицевая петля, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 3 лицевые петли, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 3 лицевые петли, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево. И в конце ряда я также буду провязывать убавления, так как у меня позволяют петли симметрии. Накид. Это я закончила вязать раппорт узора, а вот это убавление 2 вместе лицевой с наклоном вправо, это уже петля, элемент вязания, который начинает раппорт узора. И в этом ряду я заканчиваю ряд одной лицевой петлей симметрии, так как у меня вот убавление здесь задействовано, и кромочной петлей. 23 последний лицевой ряд этого узора. Кромочную я переснимаю, провязываю одну лицевую петлю симметрии. Точно так в предыдущих рядах убавление в начале ряда заменяю просто лицевой петлей и дальше вяжу по схеме. 6 лицевых петель, 2, 3, 4, 5, 6. Накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 лицевые петли, накид, 3 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 3 лицевые, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид,
2 лицевые петли, это формируется новый завиток у нас. Дальше 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 2 лицевые петли и накид. Я закончила вязать раппорт узора, но так как у меня позволяют петли симметрии сделать убавление, я его делаю в конце ряда, провязывая 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 1 петля симметрии и кромочная петля. После того, как провяжете 24 ряд, вы повторяете с 1 по 24 ряд на ту высоту, которая нужна для вашего изделия. И вот так этот узор смотрится в другом цвете. Вообще для вязания вот таких узоров, этого и подобных узоров подходят как яркие цвета. Также красиво смотрится он в монохроме, в легком меланже. Легкий меланж, в моем понимании, это когда вот такие полусантиметровые, сантиметровые окрашенные участки пряжи. Очень красиво такой точечный меланж выглядит в таких абстрактных узорах. Я думаю, вы подберете пряжу и, провязав образец, не сможете устоять и свяжете красивую, шикарную вещь. Всем легких петелек и до встречи на канале!